старший тренер юношеской сборной Республики Саха-Якутия Роман Манджуров. Во-первых, я хотела бы поблагодарить за поддержку Центра компетенции лета и предоставить слово Прокопию. Пожалуйста. Здравствуйте. У нас сегодня еще одно очень хорошее событие. У нас появился такой шикарный арт-объект шахматы под открытым небом, который компания «Гранит Гранат» предоставила нам в подарок. Мы его установили прямо в новом общественном обновленной площади Жатая. Ну и вообще вот компания «Гранит Гранат» очень хорошо с нами. Мы в этом году мы очень хорошо сработали, и у нас фактически все объекты, которые сейчас ведутся, поставляются в компании. Прокопий, большое спасибо. Вам есть еще что добавить? Жатай, он всегда у нас впереди всей планеты, да? И при этом тоже вот у нас первый подарок получил Жатай. И вообще вот площадь вся вот эта вот обновилась и задышала. Большое спасибо. Дальше, Виктор Михайлович, пожалуйста, ваше слово. Ну, конечно, очень приятно, что, как было сказано, Жатай впереди планеты всем. И действительно, если мы первые в республике, где установлено вот шахматное поле, первые, да? Вот, конечно, это и почетно, и приятно, и мы уверены, конечно, что это будет полезно вот подрастающему поколению. Ребятишки будут играть в шахматы, старшее поколение будет прививать любовь к этому замечательному интеллектуальному виду спорта. Поэтому, я думаю, всем на радость, всем на благо. Спасибо нашим партнерам. Спасибо. Также я хочу напомнить, что этот проект установлен в формате большого проекта «Шахматы в города», о котором нам расскажет Владислав Черкашин, коммерческий директор компании «Гранит Гранат». Да, ну в Республике Саха-Якутия действительно это первый такой наш арт-объект в рамках социального проекта «Шахматы в города». На самом деле очень приятно, потому что на сегодняшний день Республика Саха-Якутия является таким регионом стремительных изменений, регионом больших, ярких, масштабных проектов. И здесь, конечно, следует поблагодарить всех архитекторов Якутии, всех подрядные организации, строительные компании. В частности, конечно, хотелось бы выделить Центр компетенции лета. Специалисты данной организации на самом деле меняют регион к лучшему. И очень здорово, что пошли навстречу с поиском площадки под продолжение, расширение данного социального объекта с шахматами. Насколько мне известно, на данном объекте изначально шахматная доска не предполагалась, но вот специалисты Центра компетенции смогли сделать так, что она здесь смотрится очень гармонично и как будто изначально была запланирована в этот проект. Вот, поэтому хочется поблагодарить всех вас за то, что сегодня пришли, представители администрации, юных шахматистов, и все-таки мы очень сильно надеемся на то, что данный объект будет пользоваться популярностью у населения, у ребят, и будет развивать и популяризировать интеллектуальный спорт в Якутии. Спасибо большое. И здесь у нас сегодня присутствует старший тренер юношеской сборной Республики Саха-Якутия Роман Манджуров. Пожалуйста, Роман, ваше слово. Поздравляю городскую группу Жатай с этим прекрасным событием, с открытием шахматной доски под открытым небом. В рамках шахматистам очень приятно, что такие объекты появляются в городах и популяризируют нашу игру. Особенно приятно, что на центральной площади города появится этот объект. Так что всех поздравляю и желаю приобщаться к миру интеллектуальной игры и вообще к миру спорта и здорового образа жизни. Сейчас, если у вас есть какие-то вопросы к нашим спикерам, то самое время их задать, пожалуйста. Можно подойти поближе и спросить. А они вечером убираются? Да. Да? Круто. И до скольки можно играть? До скольки хотите, скажите? Не знаю, ну до 9 вечера типа. До 9 вечера? Так темно уже в 9 вечера. Светки нет.
Извините, пожалуйста. А, кстати, подсветка. Но у нас же вон стоит там фонарик. Так что будет А подсвечивать, все шахмат, нормально. это что, открытие или как, я пойму? Я правильно понял, в рамках данного общественного пространства фонтана и площади появились шахматы. Да. И стоимость такой радости у нас на сегодня какое вообще? Вот именно этой шахматной доски. Стоимость самой шахматной доски до конца еще калькуляция не проведена, потому что была довольно-таки длительная, сложная логистика. И плюс ко всему здесь еще работа подрядной организации по демонтажу и монтажу покрытия. То есть мы конечную калькуляцию не провели, у нас есть только стоимость непосредственной доски и фигур. Вот. Но в силу того, что это социальный проект, я могу вам потом лично озвучить, сколько это все обходилось. К сожалению, я уже знаю примерно. Да, со стороны администрации я знаю, да, что вот это все вокруг, да, это нам обошлось в 200 тысяч, да. А шахматы? Я зачем спрашиваю? Я был в Сочах, я был в этих, я смотрел, какие там шахматы, и видел, какие площадки. Извините, с ростом меня фигура, и вся площадка 200 тысяч. Ну, здесь, чтобы было понимание, в рамках нашей социальной акции «Шахматы в города» это уже третье поле. И все три поля, они у нас плюс-минус измеримы по центру. Здесь единственное, какое отличие, это, опять же, логистика, транспортировка всего вот этого дела. Вот. Что касается сравнения стоимости того, сколько стоит в Сочи и в европейской части России, не стоит забывать, что мы эти шахматы сами заказывали в Москве, и нам их также надо было транспортировать, это тоже закладывается в себестоимость конечной продукции. Ну, тогда самый непопулярный вопрос. Дальше как собираетесь работать вот с этой доской? Дело в том, что, например, в городе Якутске надстроили детских площадок, а вот прикрепить, кто за ними смотреть будет, сейчас это большая проблема в городе. А как решается будет в Жатае? На самом деле вопрос относительно популярный, и так как, повторюсь, это уже третья доска, у нас нет такой задачи поставить, уехать и забыть. На каждом из наших таких объектов на нем кипит жизнь совместно со специалистами компании, совместно с представителями местной администрации и при поддержке местных спортивных клубов у нас проводятся мероприятия, небольшие турниры, какие-то театрализованные представления. То есть на самом деле этот объект, я думаю, что должен жить. И представители компании из нашего якутского офиса будут прилагать усилия, чтобы это не было каким-то грузом, который поставлен, забыт и со слоем пыли стоит теперь в центре Жатая. Вот это грузом не будет. Почему? Потому что сами шахматы фигурки будут храниться вот в Доме культуры «Маяк». Специалисты Дома культуры «Маяк» в течение всего зимнего сезона будут проводить мероприятия с участием этих фигур. У них тоже там на втором этаже готово поле. Поэтому у нас и зимой, и летом это будет все работать на радость детям. Все. Летом здесь, зимой там. Там тоже есть, да? Вот в ДК, да, говорю, вот работники, вот не знаю, сейчас вот никого нет, а только вам подтвердить. Спасибо. Ага, пожалуйста. А когда началась постройка всего этого и когда закончилась? Прокопий. Началось проект изначально у нас когда начался? 2 года тому назад. За год мы прошли, потом уже начали. В этом году мы завершили, да? Ты спрашиваешь насчет вот поля вот этого, да? Вот благодаря нашему архитектору, вот Василий Иванович, чуть-чуть в стороночку, вот благодаря вон тому архитектору нашему, Василию Ивановичу Татарченко, это было сделано за неделю. Устраивает тебя? Нормально? Вот. Имеется в виду шахматы, да? Ну да. Фотографии сделаем? Да, фотографии, На фоне, потому на фоне, что у нас очень важный момент здесь в программе. Давайте вот Так, дистанцию, господа. Ага, и По тогда параметры. Пока фотографируется, показываю. Вот шахматные фигуры. Для сравнения, вот смотрите, рост человека. У нас в программе еще не все, остался самый важный момент. Как и было анонсировано, у нас сегодня пройдет шахматная партия между молодыми архитекторами. Это Прокопий, Мария. Да, где Мария?
команде архитекторов у нас присоединится профессиональная архитектор Кристина Попова. Кристина, пожалуйста. Аплодисменты, конечно. Также у нас есть другая команда профессиональных шахматистов. Это Никита Пестрецов. Никита, пожалуйста. Иван Кузькин. И Анатолий Антонов. Анатолий и Кристина приехали у нас с детской шахматной гимназии вместе со своим тренером. И я думаю, что мы можем начинать. Пожалуйста, скомандуйте. Надо это с профессионалом Скомандуйте. Команду знаете, нормально? Все, я Сейчас думаю, нас что мы мочить можем будут. начинать. Может, рокировку надо сделать? Так вы разыграете, кто белыми, кто черными. Вернуть фигуры, да, пожалуйста. Просто можно сделать было, чтобы два шахматиста в одной команде и два шахматиста. Давай по парам. По парам. Шахматиста поменять? Ну ладно. Ну, можно, я не против, конечно. Вы можете в ту команду пойти. Ваня? Ваня или Никита? Давайте ту команду. Кто ты? Мария. По парам, да? Собака Чем можно сделать тогда? Можно делать, что каждый игрок из команды делает по одному ходу по очереди. Давайте. Первый ход могут делать самый младший участник, да? Потом архитектор, и третий ход делает старший шахматист. Хорошо. Толя, вот. Ты первый ход будешь, Кристина. Вот разделили команду. Первый ход делает. Теперь Антонов второй, третий ходом до 7 Лошадью ходи, лошадью! так будет интересно. Очень грамотно. Сейчас Ваня Лукин постарается исправить ситуацию. Хороший ход он сегодня. Не вы договариваетесь, кто как будет ходить? Вот КМС, смотрите. Кристина, твой ход. Это профессионал, да, Кристина, это... Бригадный подряд. Все слушаемся ее. Вот эта команда. Я буду подсказывать, короче, Испортила тогда. позицию. Такой маски шоу. Сейчас Толя ответит развитой фигурой. Ходит Кристина. Ваня, можешь помогать. Совещаться можно. Командный коллективный разум.
Здравствуйте. Оп. Кто входит в вашей команде? Ваня, да? Кто проигрывает? Равная игра. Ваня, тоже не стойте на месте, ходите вокруг поля. Смотрите.